свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Слава Богу за каждого, слава Богу за то, что мы вместе собрались, что Бог по своей милости и благости дал нам сегодня возможность увидеть опять день. Это хорошо. И сейчас просто будем молиться, будем благодарить Господа, будем говорить те слова, которые есть в наших сердцах по отношению к Нему. В наших сердцах очень много слов. Всегда очень много слов. И ты имеешь возможность Ему сказать то, что ты хочешь Ему сказать. Молитва – это разговор, молитва – это общение с Богом. И я верю, что когда мы, как церковь, когда ты, как христианин, мы приходим к Нему, Он слышит нас, потому что Он обещал. И Библия говорит, что если мы верим, что Он слышит нас, то мы также должны верить, что Он отвечает. Аминь. Потому что бывает так, что мы верим, что Он слышит. Эту часть мы верим, но часть того, что Он отвечает также, это в одном и том же предложении. То есть нам нужно верить и то, что Он слышит, и также то, что Он отвечает. Поэтому мы будем приходить к Нему именно на основании этого слова. Веруя, что Он здесь среди нас. Веруя, что Он готов услышать тебя, услышать меня. Аминь. Поэтому давайте прострем свои руки, мы будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог. Аллилуйя. Господи Боже, спасибо Тебе. Господи Боже, мы благодарим за прекрасный день. Господи Боже, мы благодарим Тебя, что Ты здесь среди нас. Как Твое Слово об этом говорит. Где двое или трое собраны, во имя Мое, я там среди них. Господь, мы открываем сегодня свои сердца, и мы хотим сказать Тебе спасибо. Господь Божий, мы не устанем, и мы не перестанем говорить Тебе спасибо, потому что мы осознаем, потому что мы признаем Твое господство, потому что мы осознаем, что наша жизнь, наше дыхание, все, кем мы являемся, в Твоей руке находится. Во имя Иисуса Христа мы просим, чтобы Ты коснулся каждого из нас. У нас есть разные переживания. Каждый из нас что-то проходит в своей жизни. Поэтому мы и вместе, как церковь, мы можем поднимать молитвы друг за друга. И мы просим Тебя, драгоценный Дух Святой, чтобы нужды людей, они были восполнены. Мы просим Тебя, Дух Святой, во имя Иисуса Христа, чтобы Ты встретил нужду каждого человека. Чтобы каждый, он получил восполнение от Тебя, Господь. Коснись сердца. Там, где нет мира, пусть будет мир. Там, где поражение, пусть придет победа. Там, где, Господь, усталость, пусть придут силы. Там, где, Господи Боже, болезнь, пусть придет исцеление. Там, где, Боже, беспокойство, пусть придет мир Твой. Господи Боже. Там, где финансовые нужды, Господь, Ты знаешь пути, как вывести из этих затруднений. Господи Боже, пусть нужды Твоего народа восполняются Тобою. Мы уповаем на Тебя. Мы доверяемся Тебе, Господи. Мы благословляем друг друга. И мы молимся, Господь, мы покрываем друг другу Твоей защитой, которая есть через кровь Твою, Иисус Христос.
во имя Иисуса Христа. Отец, мы прославляем Твое имя. Мы благодарим Тебя, любящий Бог. Мы благодарим Тебя, что Ты здесь среди нас. Пусть имя Твое будет прославлено. Не имя человека, но имя Иисуса Христа да будет прославлено. Имя Иисуса Христа да будет прославлено. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. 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 Слава Богу, слава Богу. Аллилуйя, слава Господу. Мы сейчас будем поклоняться и славить нашего Творца. Благодарим Тебя, Бог наш и Царь наш, за то, что Ты привел нас на это место, за то, что Ты дал нам дыхание жизни, за то, что Ты сотворил этот день особенным. И мы будем радоваться и веселиться в нем, несмотря ни на что, потому что так говорит Твое Слово. Так, Господь. Аллилуйя. Слава Тебе. Ты наш Бог, и Ты всегда с нами. И Твое Слово с нами, Господь. И Дух Твой Святой с нами сейчас на этом месте. От начала дней моих жизнь моя в руках Твоих. Нас ничто не разлучит. Ты мой покров и крепкий щит. Скажи сейчас. Я не просто плоть и кровь. Я для большего рожден. Ты мой Бог, Ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу Тобой. Знаю я, если упаду, силу я в Тебе найду. Что бы ни случилось, я живу Тобой. Мой Бог, я живу Тобой. И в пустыне, и во тьме радость я найду в Тебе. Ты из глубин поднял меня, и даже смерть мне не страшна. Я не просто плоть и кровь. Ты веришь в эти слова? Я для большего рожден. Ты мой Бог, Ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу Тобой. Знаю я, если упаду, силу я в Тебе найду. Что бы ни случилось, я живу Ты мой Бог, Ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу Тобой. Знаю я, если упаду, силу я в Тебе найду. Что бы ни случилось, я живу Тобой. Я живу Тобой, мой Бог. И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. От начала и вовек Ты достоин славы, Ты достоин славы. И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. От
от начала и вовек. Ты достоин славы, ты достоин славы. Ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу тобой. Слава Богу. Gloire à Dieu. Иисус Господь. Seigneur et Jésus. На самом деле прекрасно быть в Доме Божьем, и так хорошо то, что мы имеем это служение. C'est merveilleux d'être dans la maison du Seigneur et c'est très bon que nous avons ce ministère. И я скажу так, что, знаете, начало, возможно, маленькое, J'aimerais dire, je pensais que le début c'est toujours petit но не бойтесь ничего. et n'ayez pas peur de cela. Идите дальше. Et continuez. То, что Бог начал, Ce que le Seigneur a Он commencé, это продолжит. il va le continuer. Аминь. Amen. Знаете, мне нравилось, когда-то я слышал проповедь пастора Тиди Джекса, Je me rappelle quand j'avais entendu une prédication du pasteur Teddy Jack. и там суть была в том, что большие вещи обычно приходят в маленьких упаковках. Et dans cette prédication, il disait des grandes choses viennent toujours dans des petits paquets. Аминь. Amen. Знаете, когда дарят, кто смог там жене дарить там бриллиант и так далее, обычно это же в таком ящике приходит бриллиант. Et vous savez, ceux qui donnent des cadeaux, quand on donne un cadeau à une femme, quand on donne le diamant, souvent on Или ne там donne pas. кольцо, там дорогое, там или предложение обычно, такой маленький коробок, но там все, там и сердце человека, и все в маленьком таком человека дает. Et quand on fait un cadeau qui a du diamant à l'intérieur, c'est toujours un petit coffret. Et tout le cœur est à l'intérieur. Аминь. Поэтому Amen. в маленьких началах Voilà pourquoi dans les есть petits будущее débuts, хорошее. il y a toujours un futur. Никогда не пренебрегайте маленькими началами. Et vous Никогда. ne devez jamais négliger les petits commencements. Аминь. Amen. Тому свидетельство, как все началось. Два человека, Адам и Ева, смотрите, сколько вас человек. Voilà un témoignage. Il y avait d'abord Adam et voilà maintenant nous sommes combien. Сколько вас человек. Попробуй сказать нет, ну. Et c'est un peu de dire non. Аминь. Amen. Слава Богу. И Gloire à на самом Dieu. деле рад приветствовать каждого из вас на этом месте. Je suis très content de saluer chacun d'entre vous dans ces lieux. И мы будем опять сегодня учиться с вами. Nous allons encore ensemble étudier Потому что Слово Божье живо и действенно. parce que la parole de Dieu est vivante et elle agit. И сегодня мы продолжаем тему, которую мы уже начали. Et aujourd'hui, nous allons continuer le thème que nous avons déjà commencé. Учение о церкви. Nous allons parler de l'Église. Третья часть. Et c'est la partie 3 des enseignements sur l'Église. Я назвал таким образом. Je l'ai intitulé От Вавилонской башни до Пятидесятницы. De la tour de Babel à la Pentecôte. От Вавилонской башни до Пятидесятницы. De la tour de Babel à la Pentecôte. И если вы помните, когда мы эту тему начали, я первый день говорил о Вавилонской башне. Si vous vous rappelez, quand on a commencé ce thème, au début, j'ai parlé de la tour de Babel. И мы с вами говорили также о Новом ковчеге. Et nous avons également parlé de l'arche de Noé. И смысл был такового, что во время строительства
Wawilonskiej baśni L'idée était que lors de la construction de la tour de Babel, ludzie chcieli sobie imię postroić. les gens voulaient construire pour que leur nom soit élevé. To jest oni делали что-то как против Бога, так скажем. Ils faisaient quelque chose qui était contre le Seigneur. И написано, что Бог это увидел или заметил, Et c'est écrit que le Seigneur a vu cela, и он пришел, il est venu, и он сказал такие очень важные слова. Это 11 глава, c'est le livre Genève 11, то есть, и стих, я читаю 6. И сказал Господь, вот один народ и один у всех язык. И вот что начали они делать. И не отстанут они от того, что задумали делать. Genèse 11, le verset 6, et il dit, les voici qui forment un seul peuple et ont tous une même langue. Et voilà ce qu'ils ont entrepris. Maintenant, rien ne les retiendra de faire tout ce qu'ils ont projeté. Amen. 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 То есть Бог обратил внимание на их строительство. Et le Seigneur a porté attention à leur construction. И мы также с вами говорили о ковчеге Ноевом, что это место для спасения. Nous avons également parlé avec vous de l'arche de Noël qui est un endroit pour sauver. Amen. Amen. Итак, сегодня мы продолжаем. Aujourd'hui, nous continuons И от Вавилонской башни до Пятидесятницы. et nous allons parler de la tour de Babel jusqu'à la Pentecôte. Потому что когда мы говорим о Пятидесятнице, Parce que quand nous parlons de la Pentecôte, понятно, что мы говорим о книге Деяний апостолов. et on comprend qu'on parle du livre de l'Acte des Apôtres. И мы с вами откроем вторую главу. Et nous allons ouvrir avec vous le deuxième chapitre. Вторая глава Деяний апостолов. Nous ouvrons le deuxième То есть мы chapitre. будем находиться между первым и второй главой. Nous Всё serons время. entre le premier et le deuxième. Итак, прежде всего хочу сказать, что автор этой книги Деяний апостолов Avant de commencer, j'aimerais dire que l'auteur de l'Acte des Apôtres, это Лука, евангелист Лука. c'est l'évangéliste Luc. Именно он написал. C'est lui qui a écrit les Actes des Apôtres. И Евангелие, Et c'est lui également qui a écrit l'évangile de Luc и Деяния апостолов. et les Actes des Apôtres. Аминь. Amen. И это было после того, как Иисус он был предан Et c'est quand Jésus a été, quand il a été trahi, своим учеником, quand il a été trahi par son disciple, и он умер, потом воскрес из мертвых. il est mort, après il était ressuscité des morts. И смотрите, что начинает происходить. Et regarde ce qui commence à se passer. Написано, что он собрал всех своих учеников. Ça veut dire que c'est écrit qu'il a rassemblé tous ses disciples. И стих 4. И написано здесь еще, первая глава, стих 4, написано, что и собрал их, он повелел им, не отлучайтесь от Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Et il leur a dit, restez ensemble, attendez de la part du Père ce que vous avez entendu de moi. Ждите обещанного. Attendez ce qui vous a été promis. Конечно, я сразу скажу, что обещанного он говорил именно о Духе Святом. Bien sûr, quand je vous dis ce qui a été promis, on parle de l'Esprit Saint. Потому что в Евангелии от Иоанна он об этом говорил. Parce que dans l'évangile de Jean, c'est de cela qu'il parle. И мы можем читать 13, 14, 15 главу, там об этом говорится. Nous pouvons lire le 13 et le 14, on parle de cela. Иисус говорит, теперь ждите. Et Jésus dit, maintenant attendez. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после этого будете крещены Духом Святым. Parce que Jean a baptisé avec de l'eau, avec le temps, vous serez baptisés par l'Esprit Saint. И ученики хотели знать, может быть, сейчас ты решил уже восстановить царство Израиля, наверное, пришло то время. Et les disciples se sont dit, peut-être c'est le moment qui est venu pour mettre en place le royaume d'Israël. Потому что они так и мыслили всегда, что Бог именно физически восстановит царство то есть, Давида. Et eux, ils pensaient que le Seigneur va rétablir de la façon physique le royaume d'Israël, le royaume de David. Но Иисус говорит такие слова. Mais Jésus dit ces paroles. Не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти. Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самаре и даже до края земли. Mais vous recevrez une puissance lorsque le Saint-Esprit viendra sur vous.
Et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. Amen. Итак, Иисус говорит, что не отлучайтесь. Et Jésus dit, ne quittez pas cet endroit. Ждите обещанного, Attendez ce qui a été о promis, котором я вам говорил. de quel je vous ai parlé. И он говорит потом, что вы будете мне свидетелями Il dit que vous serez mes témoins по всему миру, другими dans словами. tout le monde. Начиная с того места, где вы находитесь. Ça avait commencé là où vous êtes en ce moment. И потом там ученики там немножко там постояли, смотрели на ангелов и так далее, это детали. Et après, les disciples ils étaient là, ils ont vu l'ange, ça sont les détails. И написано стих 13. Et au verset 13, il est écrit, И пришедшие, то есть ученики, они взошли в горницу, где и пребывали Петр, и Яков, Иоанн и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матфей, Яков Алфеев и Симон Зилот и Иуда, брат Якова. quand ils furent, ici on parle des disciples, quand ils furent arrivés, ils montèrent à l'étage dans la pièce où ils se tenaient d'ordinaire. Il y avait là Pierre, Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, fils d'Alphée, Simon le Zélote et Jude, fils de Jacques. Итак, тут перечислено имена учеников, Ici, on a которые cité собрались вместе. les noms de tous les disciples qui étaient ensemble. Что они делали? Написано здесь, что все они единодушно пребывали в молитве и молении с некоторыми женами и Марией, матерью Иисуса, и с братьями Его. Alors, qu'est-ce qu'ils faisaient ici? Ils étaient tous ensemble de commun accord. Ils étaient dans la prière avec Marie et d'autres femmes. То есть я подчеркиваю, они были единодушно в молитве. Et j'aimerais ici souligner qu'ils étaient de commun accord dans la prière. Амен. Amen. Они были в молитвах. Ils étaient dans la prière. И после этого что произошло? Так как их было 11, но до этого их было 12, Иуда отпал. Comme ils étaient 11, parce qu'avant ils étaient 12, il y a Judas qui ne faisait plus partie du groupe des disciples. Нужно было еще одного к нему, то есть был прибавлен. Et on avait besoin qu'il y ait un autre disciple qui s'ajoute à eux. Итак, они выбрали, и это стало Матфей. Et ils ont choisi, et c'était Matthieu. 2 глава, 1 стих. Deuxième chapitre, verset 1. При наступлении Дня Пятидесятницы все они единодушно были вместе. Et avant le jour de la Pentecôte, tous ils étaient ensemble. Смотрите, они до этого были вместе. Avant cela, ils étaient ensemble. Здесь тоже они вместе. Ici également, on voit qu'ils sont ensemble. И тут, я больше не прочитали, сказали, что это уже не было 11, это уже было около 120 человек, которые собрались вместе. Ici, c'était plus 11, c'était près de 120 personnes qui étaient ensemble. Амен. Amen. И что они делали? Они молились. Qu'est-ce qu'ils faisaient? Ils priaient. Смотрите, Иисус говорил им, что ждите обещанного. Vous savez, qu'est-ce que Jésus leur disait? Attendez ce qui vous a été promis. Иисус не говорит, как им ждать. Le Seigneur ne leur a pas dit comment attendre. Просто ждите. Il leur a dit seulement attendez. И также не сказано им, Et что и ждите, вы должны быть вместе, когда вы ждете. on leur a pas dit attendez, vous devez être toujours ensemble quand vous attendez. Просто ждите. On leur a dit seulement attendez. Но ученики, Mais les disciples, они были вместе. ils étaient ensemble. И в их ожидании Dans leur attente, они молились. ils priaient. Амен. Amen. Факт не просто ждать. Le fait, c'est pas seulement d'attendre, Потому что можно ждать, сидя на диване. parce qu'on peut attendre quand on est assis sur un divan. Можно ждать, имея пульт от телевизора. On peut attendre quand on a la télécommande de la Можно télévision. ждать, знаете, различными путями. Et peut attendre de différentes manières. Но они ждали и имели молитвенное состояние. Ils attendaient, ils étaient dans la prière. Амен. Amen. Они были в молитвенном состоянии. Ils étaient dans la prière. Ils étaient en attente, mais dans la prière. И второй стих Et le deuxième verset, написано здесь. c'est écrit, И внезапно tout à coup, сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра. il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent violent И наполнил весь дом, где они находились. qui remplit toute la maison où ils étaient assis.
Amen. Amen. Другими словами, Бог посетил их Ça veut dire le Seigneur les a visités Духом Святым. au travers de son Esprit Saint. Дух Святой пришел на это место. L'Esprit Saint est descendu dans cet endroit. Но я хочу подчеркнуть одну вещь, J'aimerais souligner une chose на которой мы с вами немножко будем рассуждать. sur laquelle nous allons développer plus tard. Смотрите внимательно. Regardez attentivement. Написано, что они были в одной, в горнице. Это 13 стих в Et- первой главе. Quand nous repartons sur le В первой chapitre, главе, le 13 стих. chapitre 1, le verset 13, Они были в горнице. ils étaient dans la chambre haute. Они были в горнице. Ils étaient dans la chambre haute. И тут перечислены ученики, которые были там. Et ici, on est numéré les disciples qui étaient dans cette chambre haute. И это не случайно, я сказал, что автор является Лукой. Et ce n'est pas un hasard que je vous ai dit que l'auteur des Épîtres aux apôtres, c'est Luc. Потому что Parce que это не первый раз Лука упоминает о горнице. ce n'est pas pour la première fois que Luc nous rappelle de la chambre haute. Это важное место, это то место, где Дух Святой сошел. C'est un endroit important, c'est un endroit là où est descendu l'Esprit Saint. Но когда мы возвращаемся в Евангелие от Луки, Quand nous repartons dans l'évangile de Luc, 22 главе, chapitre 22, здесь написано, ici il est écrit, мы не будем все читать, 7 стиха, nous n'allons pas tout lire, mais on lit le verset 7. ну, я просто говорю, что мы будем читать, Иисус говорит, что нужно приготовить Пасху. Et Jésus leur disait qu'il fallait préparer la Pâque. Нужно было отправить кого-то, чтобы приготовили место. Il fallait envoyer quelqu'un pour préparer l'endroit. И когда мы читаем, просто из-за времени, когда мы читаем все, там также здесь написано, что кто там будет, то есть ученики, даже их имена, все имена написаны. Ici, bon, compte tenu du temps, je ne vais pas lire, mais quand on lit ici, on cite les noms des disciples qui étaient dans cet endroit. И стих 11 написано здесь. Le verset 11, il est écrit, И скажите хозяину дома, учитель говорит тебе, где комната, в которой бы мне есть Пасх с учениками моими. et dites au propriétaire de la maison, le maître te demande où est la salle où je mangerai la Pâque avec mes disciples. И он покажет вам горницу, большую, устланную, там приготовьте. Alors, il vous montrera une grande pièce aménagée à l'étable. C'est là que vous préparez la Pâque. Амен. Амен. Итак, здесь в этом случае, когда Пасха готовилась, они были в горнице. Et ici, dans ce cas, quand on préparait la Pâque, ils étaient dans la chambre haute. Мы видим те же ученики 40 дней спустя, Nous voyons ces mêmes disciples après 40 jours. также в какой-то горнице. Ils étaient aussi dans une autre chambre haute. Может быть, то же самое, может быть, нет. Peut-être c'est la même, peut-être c'est pas la même. Историки до сих пор спорят, но важно не это. Les historiens jusqu'à présent discutent là-dessus, mais ce n'est pas ce qui est important aujourd'hui. Но смотрите, что происходит. Regarde ce qui s'est passé. Они здесь были со Христом вместе. Ici, ils étaient avec Jésus. И если мы читаем просто времени, если мы читаем, мы увидим, что начался спор между ними, кто из них больше. Et si nous lisons, c'est parce que nous n'avons pas le temps. Nous avons vu qu'il y a eu une discussion qui a commencé entre есть eux pour savoir qui est le premier. В этой горнице, в первой, Dans la première chambre haute, те же ученики, les mêmes disciples, они спорят, ils discutaient entre eux. кто главный. Qui est le principal? В том же разговоре Иисус говорит Петру, что сатана просил, чтобы я тебя рассеял, как пшеницу. Et dans, dans le même endroit, Jésus disait à Pierre que le diable a demandé que je puisse te s'aimer, comme le blé. Петр говорит, а нет, ты что, я от тебя никогда не отрекусь, ты что? Pierre a dit, je ne Я с тобой renoncerai jamais à toi, je serai до toujours смерти avec пойду. toi, jusqu'à la mort. Гордыня. Et c'est ça l'orgueil. То есть мы видим, что в первой горнице те же ученики, Nous voyons dans la première chambre haute les mêmes disciples, они между собой спорят, ils se discutaient entre eux, кто больше, кто меньше. qui est le plus grand, qui est le plus petit. Гордость, я вообще, все могут, но я никогда этого не оставлю. Il y avait l'orgueil, tout le monde peut partir, mais moi je ne Через le ferai 40 jamais. дней. Après 40 jours, Через 40 дней, après 40 jours, через 40 дней, après 40 те же jours, ученики, les mêmes disciples, они единодушно вместе. ils étaient ensemble de commun accord. Амен. Amen.
Через ней Après они 40 теперь jours, ils те étaient же. maintenant les mêmes. То, что Иисус, Ce que Jésus, ходя с ними по плоти, quand ils étaient avec lui, это не dans sa chair, произошло. ça ne s'est pas passé. Они постоянно даже в дорогах спорили между собой. Même quand ils marchaient dans la route, ils se discutaient entre eux. Иисус даже в Евангелии от Иоанна в 17 главе, Même dans le livre de Jean, 17 глава, le chapitre 17, Иисус молился, чтобы они были едины, Jésus priait pour qu'ils soient toujours de commun чтобы accord пришло ensemble. единство между ними, Qu'ils viennent de soi commun accord, l'unité vient как entre Он eux. с Отцом, Comme il est avec le Père, чтобы они также были едины. qu'ils soient ensemble unis. Это молитва Иисуса Христа, C'est la prière de Jésus-Christ. потому что Он был с ним, Он видел, как они жили. Parce qu'ils étaient avec lui, il a vu И comment ils теперь vivaient. Он Et умирает, maintenant, воскресает, и через 40 дней il est mort, il est ressuscité après 40 jours. мы видим, что написано, что ученики, они единодушно вместе. Nous voyons que c'est écrit que les disciples étaient de commun accord, ils étaient Что unis. произошло? Qu'est-ce qui s'est passé? Как можно достичь единодушия такое? Comment pouvait-on arriver à ce résultat d'être unis? То, что за 3 года или 3,5 года не случилось, сейчас за 40 дней случилось. En 3 ans, 3 ans et demi, cela ne s'est pas passé, mais voyons, en 40 jours, cela s'est passé. Они собирались, Ils étaient ensemble и они молились. et ils priaient. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Молитва La prière приводит к единству. t'amène à l'unité. Молитва La prière приводит церковь к единству. amène l'église à l'unité. Молитва La prière приводит семью к единству. amène la famille à l'unité. Молитва La prière приводит врагов amène les ennemis к тому, что они были едиными, что они du fait qu'ils просили soient друг друга. ensemble, qu'ils puissent pardonner les uns les autres. Ученики, Les disciples, которые не понимали друг друга, не хотели друг другу, каждый к себе тянул. qu'ils ne se comprenaient pas et chacun tirait de son bord. Теперь Maintenant, они вместе, написано, sont ensemble. они единодушно c'est вместе. écrit qu'ils étaient de commun accord ensemble. Амен. Amen. Амен. Amen. В молитве есть что-то потрясающее. Dans la prière, il y a quelque chose. Поэтому не нужно пренебрегать молитвой. Voilà pourquoi tu dois toujours faire attention à la prière. Первое здесь, что я обратил внимание, Ce que j'ai remarqué они ici, были единодушно вместе. ils étaient ensemble de commun И accord. Дух Святой сошел. Et l'Esprit Saint est descendu. Амен. И наполнил то место, где они Et находились. il a rempli cet endroit là où ils étaient. Но Дух Святой сошел внезапно. Et l'Esprit Saint est rentré Tout à coup. tout à coup. Это было внезапно, он пришел. Tout à coup, l'Esprit Saint est Они venu. не знали, когда это произойдет. Ils ne savaient pas quand est-ce que ça va se passer. Но есть состояние молитвы. Mais il y a une attente. Амен. Амен. Есть состояние. Когда я, мы имеем ожидание. Мы находимся в молитвенном состоянии. Et il y a ce qu'on appelle une attente. Quand toi et moi sommes dans la prière, nous attendons. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà. первое, что я показал, что ученики, они молились. Qu'est-ce que j'ai montré? Les Иисус не disciples просил priaient. их молиться. Иисус просил, ждите. Jésus ne leur a pas demandé de prier, il leur a dit d'attendre. Но когда ты ожидаешь что-то от Бога, Quand tu attends quelque chose de la part du Seigneur, ты должен молиться об этом. tu dois prier de cela. Не просто ждать и ничего не делать. Ты должен молиться об Tu ne этом. dois pas seulement attendre et ne rien faire. Tu dois prier pour Поэтому cela. не пренебрегай молитвами. Voilà pourquoi tu dois faire attention à la prière. Молитва играет важную роль в твоей жизни, в моей жизни. La prière a un grand rôle dans ta vie et dans ma И vie в жизни церкви. et dans la vie de l'Église. Поэтому, если мы говорим о переменах, Voilà pourquoi si nous parlons des changements, если мы говорим о том, что мы ожидаем от Бога, si nous parlons de ce que nous attendons и de la мы part не du молимся Seigneur при этом, et que nous ne prions pas, где-то мы впустую свое время тратим. quelque part, nous perdons notre temps. Потому что даже Иисус, Сын Божий, Même Jésus, le Fils de Dieu, Он благодарил. il remerciait le Он Seigneur. проводил время в молитвах. Et il passait le temps dans la prière. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà молитва. la prière. Ученики собрались вместе, и Дух Святой на них сошел. Et les disciples étaient ensemble et l'Esprit Saint est descendu. И написано там, что они начали говорить на иных языках. Et ils ont commencé à parler d'autres langues. Как Дух давал им. De la manière que le Seigneur et l'Esprit leur donnait. И были там на том месте люди из разных мест. Il y avait des personnes qui étaient venues de différentes places. Потому что в то время
Чтобы на таких праздниках всегда люди все собирались в Иерусалиме в храме. Et voilà pourquoi quand il y avait les fêtes, les gens venaient de partout, ils venaient à Jérusalem à la fête. Потому что с пониманием Бог в храме. Parce В qu'ils кавычках. pensaient que ils savaient que le Seigneur était dans le temple. Поэтому они все всегда собирались там. Voilà pourquoi tout le monde venait. Но я хочу немножко открыть вам определенные вещи, которые происходили в Вавилоне. Et j'aimerais partager avec vous certaines choses qui se sont passées en Babylone. Я говорю о Вавилонской башне. Je parle de la tour de Babel. Поэтому не случайно я сначала начал эту тему, потом чтобы прийти сюда с вами. Voilà pourquoi ce n'est pas un hasard que j'ai commencé ce thème et venir à cet endroit avec vous. Написано, C'est что écrit люди решили построить себе имя, здание. que les gens ont pris la décision de construire pour eux une tour qui va élever leur nom. У людей было единство в своем предприятии. Les gens, ils étaient de commun accord dans ce qu'ils avaient prévu faire. Амен. Amen. Люди, они собрались, они были вместе, они говорили на одном языке, они хотели достичь. Les gens, ils étaient ensemble, ils se sont réunis, ils parlaient la même langue, ils voulaient arriver à un certain résultat. Я хочу вам сказать одно. Je vous dis une И chose. написано, что Бог обратил внимание Et на c'est то, что они écrit делают. que le Seigneur a vu ce qu'ils faisaient. Даже если это было что-то плохое, Même si c'était quelque chose de mauvais, там, где есть единство, là où il y a l'unité, Бог всегда обращает свое внимание. Le Что там Seigneur- творится, что там происходит. regarde toujours qu'est-ce qui se passe là-bas. Амен. Amen. Здесь было Ici- единство в строительстве. Il y avait l'unité, le commun accord dans la construction. В Деянии апостолов ученики тоже были в единстве, в ожидании. Dans l'acte des apôtres, nous voyons également les disciples, ils étaient de commun accord en attente. Бог сошел сюда посмотреть, что творится. Le Seigneur est descendu ici à la tour de Babel pour voir qu'est-ce qui se passe. Там Бог Духом Святым также сошел на учеников, где они были. Et là-bas aussi, dans la chambre haute, l'Esprit Saint est descendu là où ils étaient. Только когда Бог сошел на Вавилонской башне, Seulement quand le Seigneur est descendu là où il y avait la tour de Babel, Он сказал, эти люди, il a dit ces personnes, если они вмешаются в эту силу, они достигнут. si je ne fais pas quelque chose, ils vont arriver à leur fin. Даже Бог признает, что когда есть единство, люди достигают. Même le Seigneur reconnaît quand il y a l'unité, les gens peuvent arriver à un Не résultat. только в хорошем, Pas seulement dans ce qui est даже в bon, плохом. même dans ce qui est Сам mauvais. Бог сказал, эти люди настолько едины, Lui-même, le Seigneur a dit, ces personnes, ils sont vraiment ensemble. они достигнут, если я Ils не vont arriver, вмешаюсь. si je ne les arrête pas. Поэтому единство, оно нужно церкви. Voilà pourquoi l'unité, elle est très importante pour Она l'Église. нужна твоему дому. Elle a besoin, ta maison en a Она besoin. нужна мне. Moi aussi, j'en ai Она нам besoin. нужна. Nous en avons besoin. Амин. Amen. И Бог сошел. И что сделал Бог? Et le Seigneur est descendu et qu'est-ce qu'il a Написано, fait? Et c'est что écrit. Он Et lui, разделил их языки, рассеял их. il a divisé et les renvoyé dans. Он смешал языки. Il a mélangé les langues. Потом они перестали друг другу понимать. Après, ils ne se comprenaient plus. Бог пришел Le Seigneur est venu для того, pour que чтобы эти люди ces personnes не понимали друг друга. ne se comprennent plus. И они потом были рассеяны. Après, il les a éparpillés. Смотрите внимательно. Regardez attentivement. Деяния апостолов 2 главе. L'acte des apôtres, le chapitre 2. Люди были собраны вместе, Les gens étaient ensemble, молились. ils priaient. Вокруг тоже были люди, которые пришли отовсюду. Autour, il y avait aussi d'autres personnes qui étaient venues de toutes les contrées. Бог пришел. Le Seigneur est descendu. Если там, в Вавилонской башне, Si à la tour de Babel, это был один народ, c'était un seul peuple, и Бог рассеял их, et le Seigneur les a éparpillés, дал им, они перестали друг другу понимать, et le Seigneur a fait qu'ils ne puissent pas se comprendre entre eux, то здесь, que ici, в Деянии апостолов, dans l'acte des apôtres, Бог пришел, le Seigneur est descendu. взял разных людей, Il a pris différentes personnes, сделал одним. il a fait un seul. Амен. Amen. Бог пришел, Le Seigneur est разные descendu, люди, которые были différentes в этой personnes комнате, qui étaient dans cette chambre haute, мужчины, женщины, там, femmes, мама les hommes. Иисуса, братья, другие. la maman de Jésus, d'autres personnes, frères. Этот народ стал, то есть, сплоченный. Ce peuple est devenu un seul peuple. И так
Там они получили иные языки, Вавилон, они получили иные языки, разные языки получили. Et quand dans la tour de Babel, le Seigneur a fait à ce qu'ils ont reçu beaucoup de langues, différentes langues. Здесь в Деянии тоже разные языки получили. Et ici, dans l'Acte des Apôtres, ils ont également reçu différentes langues. Там разные языки, которые они получили, это были для того, чтобы они расселись, чтобы они друг не понимали или разошлись. Et là-bas, les langues qu'ils ont reçues à la tour de Babel, c'est pour que le Seigneur pousse les éparpiller, qu'ils ne se comprennent pas. Ici, Они получили иные языки, ils ont reçu, которые славят не человека, которые славят Бога. ici, Аминь. ils ont reçu les langues qui célèbrent pas la personne, mais le Seigneur lui-même. И языки, которые идут в единстве для Царства Божьего. Ils ont reçu les langues qui vont pour l'unité du royaume de Dieu. То есть люди разные получают язык Святого Духа для строительства Царства Божьего. Les gens sont différents, ils ont reçu la langue pour la construction du royaume de Dieu. Они получили язык Духа Святого. Ils ont reçu la langue de l'Esprit Saint Аминь. Аминь. Для строительства, pour la для construction, Царства Божьего. pour le royaume de Dieu. Мы видим эти параллели. Nous voyons ces parallèles. Там люди рассеяны, De l'autre côté, les gens étaient éparpillés чтобы каждый не понимали. pour que chacun ne comprenne pas Но l'autre. здесь люди получили языки, ученики они получили иные языки. Ici, les disciples ont reçu les langues. Они начали говорить на этих языках. Ils ont commencé à parler en И esprit. люди, которые были вокруг них, понимали, о чем они говорили. Et les gens qui étaient tout autour comprenaient donc chacun dans sa langue. И все, что они говорили, все они на разных языках Et tout ce qu'ils disaient est dans différentes langues. прославляли Бога. Et célébraient le Seigneur. Аминь. Amen. Все, о чем они говорили, Tout ce qu'ils disaient, это было прославление Бога. c'était pour célébrer le Seigneur. Аминь. Amen. Они прославляли Бога. Ils célébraient le Seigneur. Они получили Ils ont reçu. языки Духа Святого. Ils ont reçu les langues de l'Esprit Saint. Это язык любви Бога, Отца. C'est la langue de l'amour du Seigneur, notre И Père. этот язык, Et cette он langue, нужен тебе. et tu en as Он besoin. нужен мне. Et j'en ai besoin. Этот Дух Святой, который пришел, Et cet Esprit Saint qui est venu, он нужен тебе. tu en as besoin. Он нужен мне. Moi, j'en ai besoin. Бог знает. Le Seigneur sait. Он говорит, вы примите силу, Il dit que vous allez recevoir la когда puissance, сойдет на вас Дух qu'on Святой. va descendre sur vous И l'Esprit вы Saint. будете мне Et свидетелями. vous serez mes témoins. Послушайте, Écoute-moi. вы примите силу, Vous allez recevoir la не puissance. когда вы посещаете церковь. Par contre, vous allez seulement à l'église. Вы примите силу, Vous allez recevoir la не просто puissance. когда вы кому-то делаете добро. Pas seulement quand tu fais quelqu'un. Послушайте, вы примите силу, Écoutez, vous allez recevoir la когда puissance сойдет на вас Дух quand Святой. l'Esprit Saint va descendre sur Значит, vous. Ça veut dire, и тебе, et toi, и мне, et moi, нам нужен Дух Святой. nous avons besoin de l'Esprit Если Saint. мы хотим эффективно служить, Si nous voulons effectivement servir, если мы хотим видеть плод нашему служению, si nous voulons voir les résultats, le fruit de notre без ministère, Святого Духа sans l'Esprit Saint, у нас будет мало чего. nous n'allons pas avoir des résultats. Мы будем питаться, достичь Бога Nous allons essayer d'atteindre le Seigneur своими усилиями. par de nos forces, То, что хотели люди сделать. ce que les gens devaient faire dans la tour de Babel. Потому что они хотели достичь Бога своим путем. Parce qu'ils voulaient arriver au Seigneur par rapport à leurs То, moyens. как они думали, De cette façon, c'est comme ça qu'ils pensaient. они хотели достичь Бога так. Ils pensaient de cette façon arriver Но jusqu'au Seigneur. послушай, когда ты открыт для Бога, Écoute, quand tu es ouvert pour le Seigneur, не надо больше много искать, а имей ожидание, il ne faut pas beaucoup chercher, il faut juste avoir une attente. молиться, Prie, ожидай, attends, делай то, что ты должен делать. fais ce que tu dois faire. Бог сам, Le Seigneur lui-même, эти хотели достичь Его, ceux de la tour de Babel voulaient venir vers le а Seigneur. тут, в Деянии апостолов, Mais ici, dans l'acte des apôtres, сам Бог решил достичь их. lui-même, le Seigneur a décidé de descendre. Они хотели подняться к Et нему, à la tour de Babel, il voulait aller chez а le в Деянии Seigneur. апостолов Бог решил спуститься к людям. Dans l'acte des apôtres, le Seigneur a décidé de descendre chez les gens. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Уповай на Бога. Tu dois faire confiance au Seigneur. Доверяйся Богу. Tu dois t'ouvrir à lui. Потому что Иисус говорит, Parce que l'Esprit disait, ждите écoutez, attendez обещанного. ce qui vous a été promis. Ждите, Дух Святой нужен. Attendez, vous allez recevoir l'Esprit Saint. И если мы внимательно читаем, мы читаем, что это именно есть зарождение церкви. Si nous Quelle lisons petite attentivement, c'est là où a commencé la naissance de l'Église. Это зарождение церкви. C'est la naissance de l'Église. Это первая церковь. C'est la première Église. И они были единодушно Et вместе. ils étaient de commun accord ensemble. Очень интересно. C'est très intéressant. Единодушно вместе. Ils étaient ensemble de commun accord. Петр, который такой гордец, Pierre, qui était orgueilleux, в
Fama, как об этом мы читаем внимательно, Fama, comme c'est écrit dans la Bible que nous lisons attentivement, как он прозван уже неверующий Фома. comme appelé Fama, le non-croyant, Кого? Сыны Зеведеев. les filles de Zadvier. Они что? Кто первый, кто второй, и мама, давай подключись. Il disait qui est le premier, maman, viens encore nous aider ici. Ученики между собой по дороге. Кто первый, кто больше, кто меньше. Les disciples entre eux sur la route, ils se disaient qui est le premier, qui est le dernier. Вот эти все разные люди. Et voilà toutes ces personnes différentes. Это и есть церковь Et Божья. c'est ça l'église. Мы с тобой не очень далеко находимся от них. Toi et moi, nous ne sommes pas très loin de ces personnes. Не очень далеко находимся от Nous ne них. sommes pas très loin de ces personnes. Мы где-то там рядом. Nous sommes peut-être là à côté. Конечно, они больше, чем мы. Ну, Bien qu'ils мы soient plus тоже. nombreux que nous, mais nous aussi. Но я хочу сказать одно. Je vais te dire une seule chose. Когда Дух Святой приходит, Quand l'Esprit Saint descend, мы перестаем думать о своем. nous arrêtons de penser de ce qui est bon pour nous-mêmes. Мы начинаем думать категориями царства. Nous commençons à penser de la catégorie du royaume. То есть нашу жизнь Notre vie, мы смотрим, nous voyons как же моя жизнь может быть удобна или же полезна для царства. comment ma vie peut être importante pour le royaume de Dieu. Я не смотрю мою жизнь как моя жизнь отдельно от царства. Je ne regarde pas ma vie indépendamment du royaume de Dieu. Моя жизнь, она посвящена царству. Ma vie est donnée pour le royaume de Dieu. И царь этого царства, Et le roi de ce royaume, он заботится о моей жизни. il s'occupe de ma vie. Amen. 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 Это и есть первая церковь. Et c'est ça, c'est la première église. Что характерно? Qu'est-ce qui a été le caractère? Не то, что они были вместе. C'est pas seulement parce qu'ils étaient ensemble, Хотя быть вместе, это важно, это правильно. bien que c'est important et très important d'être ensemble. Но, хочу сказать, Je vais encore dire, можно быть рядом on peut être à côté и не быть вместе. et n'être pas ensemble. Потому что мы думаем, что если они физически были вместе, то, наверное, это единство. Et nous pensons peut-être de façon physique, s'ils étaient ensemble, ça c'est l'unité. Быть рядом не говорит о том, что мы вместе. Être à côté ne veut pas dire que nous sommes ensemble. Мы можем быть рядом, Nous pouvons être à côté но в это же время en ce même moment. я задумываюсь, как быть тебя убить. Je pense comment te tuer. Mais я рядом, Mais bien que je suis à côté de я toi, рядом, je suis à côté de toi. как Иуда. Comme Judas, Он был рядом, il était à côté. но были другие мысли. Mais il avait d'autres pensées. Ученики в то время, они были и рядом, и вместе в единодушии. Et les disciples, en ce temps, ils étaient et ensemble et ils étaient de commun accord. На французском как бы комментакора, это как бы они имели как бы одинаковые как бы они были, ну как они имели согласие. Et en français, c'est comme s'ils avaient un accord. C'est comme ça qu'on dit. Но мне нравится единодушие на русском языке. Единая душа. C'est-à-dire que la même âme. Амен. Amen. Это важно, потому что C'est très important. это твое сердце. Parce С que c'est кем-то ton cœur. другим они вместе. Avec les autres, vous êtes ensemble. Библия не говорит, La Bible ne déclare pas что мы всегда, мы будем единодушными всегда. Нет. que nous allons tout le temps être de commun accord. В Коринфянам написано, Dans le livre de Corinthiens, что между нами также должны быть разномыслия. et que entre nous, il doit y avoir aussi différentes pensées. Амен. Amen. Для того, чтобы открылись искусные, чтобы через это другие люди могли проявить себя. Et que travers ces différences, d'autres personnes puissent remonter. Не нужно бояться эти различия. N'aie pas peur de ces différences. Они могут обогащать. Elles peuvent nous enrichir. Смотря как мы на них смотрим. Regarde surtout comment nous regardons à ces différences. Амен. Amen. Они обогащают. Ils nous enrichissent. Но они также могут играть злую шутку. Elles peuvent également jouer un mauvais tour. Амен. Amen. Итак, Et voilà, ученики были вместе. les disciples, ils étaient ensemble. На тему единодушия Le thème d'être commun accord, я не буду раскрывать сильно, я эту тему уже проповедовал. je ne vais pas beaucoup aller en détail parce que j'ai déjà prêché sur ce thème. Я эту тему на эту неделю выложу в интернете, на нашем церковной странице, именно единодушие. Я
рассказывать, как и шаги, как все это достигается. Et je vais cette semaine mettre tout ce thème sur notre page Facebook et notre page YouTube parce que là-bas j'avais parlé en détail par rapport à l'unité, par rapport au commun accord. Но воля Божья, Mais la volonté de Dieu, чтобы от разномыслия, которые у нас есть, que des différentes pensées que nous avions, мы могли приходить к единодушию. que nous pouvons arriver à l'unité du commun accord. Аминь. Amen. И вот это есть воля Божья. Et c'est ça la volonté de Dieu. Чтобы мы от этого разномыслия мы приходили к единодушию. Que de différentes pensées que nous avions, que nous arrivions à l'unité. И это слово единодушие в Et, Библии et cette parole de l'unité ou bien de commun accord dans la Bible, где-то 12 разов об этом написано. il est mentionné 12 fois dans la Bible. И где-то 10 или 11 раз именно в Деянии апостолов. Et peut-être 10 ou 11 fois dans les actes des apôtres. Это показывает, что это было характерной чертой этой церкви, первоапостольской церкви. Et ça montre que c'était le caractère principal de cette première église des apôtres. Единодушие. Être de commun accord, Единодушие. l'unité. Насколько мы с тобой понимаем важность единодушия? Est-ce que nous comprenons avec toi l'importance de l'unité, d'être de commun accord? Бог никогда не делал нас роботами, чтобы мы все одинаково думали. Нет. Le Seigneur ne nous a pas créés comme des robots pour que nous pensions tous de la même façon. И это даже не интересно будет. Ce n'est même pas intéressant. Тому пример даже Адам и Ева, и то Ева очень по-другому думала. Et vous voyez même l'exemple d'Adam et Ève. Ève pensait d'une autre manière. Помогли ей. Да, помогли думать по-другому, да, кстати. Вот. Но смотрите, Regarde, когда мы говорим о церкви, quand nous parlons de l'Église, нету другого источника, от которого мы могли бы знать лучше о церкви, чем Библия. il n'y a pas une autre source là où nous pouvons connaître à l'Église à part la Bible. И деяния апостолов Et les actes des apôtres, – это то, что показывает нам структуру или же зарождение церкви. et c'est ce qui nous montre la structure de la naissance de l'Église. Поэтому именно деяния апостолов покажет нам, Voilà pourquoi le livre des actes des apôtres nous montre как жила эта церковь. comment vivait cette Église. И если мы с вами Et si nous, avec vous, хотим также быть церковью Божьей, nous voulons ici être l'Église de Dieu, нам нужно nous avons besoin учиться d'apprendre прямо у источника. à la source. Я знаю, что иногда церковь бросается из края в край. Je sais que parfois l'Église va d'un côté à l'autre côté. Говорят, что для роста церкви нужны домашние группы. Et ils disent parfois pour qu'il y ait la multiplication de l'Église, nous avons besoin des cellules de maison. Все бросаются в домашних группах. Et Церковь tout все le в monde домашние va группы. dans les cellules et toute l'Église est dans des cellules Все, de maison. разделяем, все. Ils visent tout le monde dans les cellules. Послезавтра Après-demain, пастор едет на какую-то конференцию, le pasteur va dans une conférence и там учат. et là-bas ils apprennent. Поймите одно. Иисус сказал, что я был голодным, вы меня накормили. Et Jésus dit que moi j'avais faim, vous m'avez donné à manger. Поэтому важно, это социальная работа. Voilà pourquoi ce qui est important, c'est le travail social. Все, возвращается Il revient à пастор. l'église, le Ребята, церковь, Il dit l'église, les frères, нам, тут я никого не хочу видеть в воскресенье, мы все в городе кормим всех. nous devrons tout le monde dimanche aller à l'église, donner à manger à ceux qui en ont besoin. Я не хочу никого видеть в церковь, Je я ne хочу, veux voir чтобы в personne, воскресенье tout le monde. мы все пошли на улицу. Je veux que dimanche, nous allons tous dans la rue. Будем кормить. Nous allons donner à manger. Все, раздавать все, что можно раздавать. Nous allons donner tout ce qu'on peut donner. Сейчас ударение делается уже на социальную работу, домашняя группа чуть-чуть страдает. Là, on met maintenant l'accent plus sur le fait qu'il faut donner à manger à ceux qui en ont besoin. И приезжает какой-то пророк в церковь служить. Et vient encore un prophète à l'église servir. Он говорит, дом мой молитвы наречется, говорит Il Господь. dit, ma maison sera appelée la maison de la prière. Все, которые на улице кормили, вернитесь назад. Et tout ce monde qui était dans la rue doit revenir à l'église. Не кормим. Et on ne donne plus à manger à ceux Дом qui en ont besoin. молитвы. On commence maintenant dans la maison de la prière. И вот мы все... Вы понимаете, Et о tout le чем monde, речь идет? comprenez de quoi je veux parler? Церковь может бросаться то в один край, то в другой край. L'église peut aller de l'extérieur
Une autre extrémité. Все, о чем мы только что говорили, оно нужно. Tout ce que je vous ai parlé tout à l'heure, on en a besoin. Оно на своем месте. Et chaque chose doit être à sa place. Но есть принципиальные, есть приоритетные вещи. Mais il y a des principes, il y a la priorité. Библия говорит, La Bible déclare, слова Иисуса Христа, la parole de Jésus, дом мой, ma maison домом молитвы наречется. sera appelée la maison de la prière. Аминь. Amen. Значит, если мы говорим, что мы дом Божий, Voilà pourquoi si nous disons que nous sommes la maison de Dieu, мы церковь Божья, nous sommes l'église de Dieu, где наши молитвы? où sont nos prières? Где эти молитвы в этом доме? Où sont les prières dans cette Где maison? молитвы у тебя дома? Où est ta prière à la maison? Где эти общие молитвы? Où sont les Где prières d'ensemble? они? Où sont ces prières? Мы хотим пробуждения. Nous voulons que le Seigneur puisse faire quelque chose. Мы хотим, чтобы le réveil, чтобы пробуждение пришел. Nous voulons que le réveil arrive. Но послушайте внимательно. Écoute-moi très bien. Никогда Jamais мы не увидим пробуждение nous ne verrons pas le réveil без молитвы. sans la prière. Аминь. Amen. Поэтому Voilà pourquoi Библия говорит нам, la Bible déclare что эта церковь, que cette église, это Деяние 2 nous parlons de l'acte des apôtres, le chapitre 2, и 42 стих, et nous parlons du chapitre 2, verset 42. le verset 42. И они постоянно пребывали в учении апостолов, Ils étaient tout le temps dans l'enseignement. в общении. Деяние 2, 42. On parle des actes des apôtres 2, 42. И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении, и преломлении хлеба, и в молитвах. Ils persévèrent dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Amen. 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 Вот, то есть, вот первая церковь, в чем они пребывали? Voilà la première église dans quoi ils étaient assis. Учение апостолов. Ils étaient dans l'enseignement des apôtres, В общении, dans la communion, преломлении хлеба dans la fraction du pain и в молитвах. et dans les prières. И из этих 4 вещей, которые я только что наименовал, De ces 4 choses que je viens juste d'énumérer, 3 из них – 3 parmi ces choses, это то, что касается внутренней жизни церкви, c'est ce qui est à l'intérieur de l'église. который снаружи не выходит. Ce sont des choses qui ne sont pas à l'extérieur de l'église. Объясняю. Учение апостолов, учение – это для учеников. J'explique que l'enseignement des apôtres, c'est l'enseignement des disciples. Это для того, чтобы обучать новых учеников. C'est pour enseigner de nouveaux disciples. Общение, речь идет о общении святых, общение верующих, которые имели между собой. La communion, on parle de la communion des saints, la communion que nous avons entre nous. Преломление хлеба – это опять для тех людей, которые уже приняли, для которых Иисус был Господь, потому что они, участвуя в этом, они вспоминали о Его смерти. Et quand on parle de la fraction du pain, on parle des personnes qui communiquent, qui ont déjà donné leur vie à Jésus, parce que quand ils prennent la fraction du pain, ils pensent au Seigneur. Но только одно – молитва, Seulement une chose, les prières. молитва Les prières, – это то, что проходит через стену. c'est ce qui passe au travers des murs. Аминь. Amen. Если все 3, они суд внутренний больше, Si les 3 autres que j'ai mentionnés sont de l'intérieur de l'église, молитвы имеют способность переходить стены. et les prières ont la possibilité de traverser les murs. Молитвы, они обращены и не только для верующих. Молитвы, мы даже молимся даже за неверующих людей. Les prières, ce n'est pas seulement pour les gens qui sont des chrétiens, c'est aussi pour des personnes qui ne sont pas des chrétiens, des non-chrétiens. Молитвы только не для того, где мы находимся. Les prières, ce n'est pas seulement pour l'endroit là où nous nous trouvons. Мы находимся здесь, но мы можем молиться за наши страны. Nous pouvons être ici, nous pouvons prier pour nos pays. Мы молимся за наших родственников. Nous prions également pour les autres membres de notre famille, Верующие они или нет. qui sont chrétiens ou qui ne sont pas des Нет chrétiens. разницы. Il n'y a pas la différence. Наши молитвы имеют силу воздействовать даже за пределами церкви. Nos prières ont la puissance d'agir même à l'extérieur de l'église. Поэтому молитвы, они нужны тебе. Voilà pourquoi tu as besoin de la prière. Молитвы, они нужны мне. Voilà pourquoi j'ai besoin des prières. Молитвы, они нужны церкви. Voilà pourquoi l'église a besoin des prières. Церковь, которая молится, L'église qui prie,
Это церковь, у которой есть будущее. C'est une église qui a un avenir. Аминь. Amen. Церковь, которая молится, L'église qui prie это церковь, у которой есть на самом деле будущее. est une église qui a un avenir. Церковь, которая не молится, L'église qui ne prie pas, через время там будет много возни. après un certain temps, il va y avoir des incompréhensions. Много. Il y en a beaucoup. Потому что когда мы не молимся, Quand nous ne prions pas, наша плоть, она больше растет, она восстает. notre chair, elle grandit et puis elle se met à la défense. И ты заметишь, что ты становишься более раздражительным, когда ты особо не молишься. Tu vois, maintenant, quand tu ne pries pas, tu deviens... У тебя раздражение, у тебя, знаешь, любая вещь, какое-то недопонимание. То есть, как сказать, Tu as maintenant beaucoup d'incompréhension, des choses qui arrivent, tu réagis autrement. почему? Потому Pourquoi? что духовно ты стал слаб. Parce que tu es devenu faible spirituellement. Потому что духовно я стал слаб. Parce que moi, je suis devenu spirituellement faible. И так как Et voilà pourquoi это дела плоти, ce sont les œuvres de la chair, дела плоти, les œuvres de la chair, до тех пор, пока у тебя будет плоть, jusqu'à ce que tu restes toujours dans la chair, дела плоти, они будут. il y aura toujours les œuvres de la chair. Но ты можешь над ними господствовать духом всегда. Mais tu peux avoir un dessus sur les œuvres de la chair par ton esprit. Amen. Amen. Апостол Павел говорит, L'apôtre Paul disait, хорошее, которое хочу делать, не делаю, а плохое, которое не хочу, делаю. le bon que je veux faire, je ne le fais pas, mais le mauvais que je ne veux pas, je le fais. Скажешь, я говорю апостол Павел. Je parle de l'apôtre Paul. Давай не будем сравнивать ни тебя с Павлом. Voilà, on ne va pas faire voir entre toi et moi avec Paul. Если у него было, у нас тоже есть. Et si lui il en avait, ça veut dire que nous aussi on a ces œuvres de Non. la chair. Mais Духом par l'esprit, мы можем порабощать нашу nous плоть. pouvons avoir le contrôle sur notre chair. А духом Et l'esprit, это когда ты являешься молитвенным человеком. c'est quand tu deviens une personne de prière. Человек, который имеет связи с Богом. La personne qui a le contact avec le Seigneur. Аминь. Аминь. Поэтому, когда эти вещи, они захотят проявиться, Voilà pourquoi quand ces œuvres de la chair veulent se manifester en toi ты их чувствуешь. et tu les sens, До того, как другой напротив связи это почувствует, ты их уже остановил внутри себя. avant qu'une autre personne puisse les voir en toi, tu les as déjà arrêtés en toi. Не потому, что их полностью нет, Parce que c'est pas parce qu'ils ne sont pas là. но потому, что у тебя есть сила достаточно, как только он что-то проявляется, он пикнул, ты ему сразу как дам. Et voilà, c'est pas parce qu'ils n'existaient pas, c'est parce que quand ces œuvres de la chair commencent à se manifester, tu as assez de puissance pour les arrêter. Теперь попробую, не молись месяц. Maintenant, essaie de ne pas prier pendant un mois. И та же самая ситуация. Et tu es la même situation. Гарантирую, ты себя не узнаешь. Je te garantis que tu ne vas pas te reconnaître. И ты меня не Et узнаешь. tu ne vas pas me reconnaître. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Ты и себя не узнаешь, Et toi, tu ne vas pas te и reconnaître. меня не узнаешь, Et tu ne vas pas me и мы reconnaître. друг друга не Et узнаем. nous n'allons pas nous reconnaître Потому что мы просто стали слабы. parce que nous sommes devenus faibles spirituellement. Аминь. Amen. Церковь, L'Église, мы должны вернуться к молитве. nous devons retourner à la prière. Мы должны вернуться к молитве. Nous devrons retourner à la prière. Мы должны вернуться к молитве. Nous devrons retourner dans la prière. Ключ La clé, – это твоя связь с Богом. c'est ton contact, ta relation avec le Seigneur. Плоть, она старше тебя. La chair, elle est plus âgée que toi. Пока она старше твоего духовного разума, когда ты родился духовно, по-любому. En fait, elle est un peu plus âgée que quand tu es né de nouveau. Поэтому у нее опыт большой. Voilà pourquoi elle a une grande expérience. И, как сказать, по плоти ты не сможешь победить свою плоть. Et ça veut dire que dans la chair, tu ne peux pas combattre ta chair. Но есть молитва. Mais il y a la prière. Аминь. Amen. Поэтому, что привело ученикам к единодушию, Voilà, qu'est-ce qui a amené les disciples d'être de commun accord dans l'unité? это молитва. C'est la prière. Даже Библия говорит, молитесь за врагов ваших. Même la Bible nous déclare de prier pour nos ennemis. Только попробуй, только подумай, у тебя есть враг. Pense un peu, tu as un ennemi. У тебя есть вот враг. Tu as un ennemi. И ты
ti nachinesa za nivo malitsa. Et tu commences à prier pour lui. Ti pricosh kubogu. Tu viens devant le Seigneur. Gaspor ya malius. Seigneur, je te prie. Bon, chesna, bon, ti verush. Et c'est un peu, en vérité, toi tu es chrétien. Bon, kakimi slava ti nachinesa prasit za nivo uboga. Bon, avec quelle parole tu vas commencer à prier pour eux devant le Seigneur? Ti genies skajish gaspor ubieyevo. Tu n'as pas dit Seigneur, tue-le. Permite non, tu es. Et c'est un peu de comprendre. Pros nachinesa malitsa za soyo vraga. Tu commences à prier pour ton ennemi, Tak ili nachinesa malitsa Gospodi pamagiemo. que tu le veux, le pasteur commence à prier Seigneur, Blaga aide-le, slavievo. bénis-le. I ti daje sam ni saznawaya ti nachinesa beto mgavarit. I vera otslishane kada ti molisa ti isibie gavarisa mamu. Et tu ne vas pas reconnaître toi-même quand tu vas parler, ces paroles vont sortir de toi, comme la foi vient de ce qu'on entend, et ces mêmes choses vont revenir en toi. I v tvoje srce Et dans ton cœur, начнешь приходить более мало по мало какое-то сострадание. petit à petit, tu commences à avoir pitié de cette personne. Ты думаешь, да, Tu dis, bon, ну, и один день, второй un день. jour, deuxième jour. Возьми, если какой-то враг есть точно, возьми себе месяц молиться за этого человека. Si tu as un ennemi, bon, prends un mois, prie pour cette personne. Ты увидишь, Tu verras. не он изменится, C'est pas lui qui va changer. ты изменишься по отношению к нему. C'est toi qui vas changer par rapport à cette personne. Амен. Amen. А мы ждем его перемен. Et nous attendons son changement. Нет, Non. ты изменишься по отношению к тому человеку. C'est toi qui vas changer par rapport à cette И personne. верь Богу, Et crois en Seigneur что молитвы работают. que la prière travaille И этот человек также почувствует обязательно какие-то перемены у тебя. et que cette personne va sentir également les changements en toi. Амен. Amen. И это также, возможно, его подтолкнет к каким-то тоже шагам, Et peut-être la possibilité, ça va l'amener à certains pas чтобы отношения нормализовались. pour qu'on puisse arranger votre relation. Амен. Amen. Молитва нужна тебе, молитва нужна нам. Tu as besoin de la prière et nous avons besoin de la prière. Молись за своих братьев и сестер в церкви. Prie pour les frères et sœurs dans l'église. Молись за своих братьев и сестер в церкви. Prie pour tes frères et sœurs dans l'église. Я вам скажу секрет, я часто об этом говорю. Je vais vous dire quelque chose, je vous dis la vérité, un secret. Когда мне очень трудно, Quand je passe des moments difficiles, я перестаю за себя молиться. et je ne prie plus pour moi-même. Я молюсь за других людей. Je commence à prier pour d'autres personnes. Я вам честно говорю. Je vous dis la vérité. То есть, когда, знаете, есть такой момент, просто я ищу, кому я могу послужить. Vous savez, quand j'ai des moments difficiles, je cherche pour qui je veux prier, Кому я могу послужить? qui je peux servir, Что доброе я могу для кого делать? qu'est-ce que je fais de bon pour une autre personne. Это работает. Et ça fonctionne. В церкви, где много распри, это в той церкви, где люди друг за друга не молятся. Dans l'église, là où il y a beaucoup d'incompréhension, c'est une église là où les gens ne prient pas les uns pour les autres. В семье, где много распри, это там та семья, где друг за друга не молятся. Dans la famille, là où il y a beaucoup d'incompréhension, c'est la famille là où les uns des autres ne prient pas. Если мы молимся друг за друга, Si nous prions l'un pour l'autre, мы увидим Nous allons voir. радикальные перемены. nous allons voir des changements radicaux. Амен. Amen. Мы увидим перемены. Nous verrons les changements. Сначала у нас самых, D'abord, ça va commencer en nous-mêmes, потому что молитва прежде всего меняет меня. parce que la prière me change d'abord. Потом мы увидим, обстоятельства будут меняться. Après, nous allons voir les situations vont changer. И вокруг меня будут Et меняться. tout autour de moi, il y aura des changements. Но так как это в церкви, каждый так молится, Et comme à l'église, chacun prie de cette façon, значит, перемены у меня будут перемены, ça veut dire que moi, je vais avoir des changements. у тебя перемены, Toi, tu vas avoir des у changements. тебя перемены. Toi, tu vas avoir des changements. И понимаете, все меняется Et вокруг vous нас. voyez que tout va changer en nous. On va avoir В des changements. семье у меня перемены. Dans ma famille, il y aura des changements. То есть я меняюсь, Et moi, je change. ты молишься, ты меняешься. Toi, tu pries, toi, tu changes aussi par rapport à cette personne. Вы понимаете? Vous comprenez? Мы лишаем дьяволу пространства для действия. Et dans ce cas, nous enlevons la possibilité au diable d'avoir l'espace de fonctionner. Amen. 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 Итак, дорогая церковь, Voilà, chère Église. Дух Святой нужен тебе. Tu as besoin de l'Esprit Saint. Дух Святой нужен мне. J'ai besoin de l'Esprit Saint. Нам, как церковь, нужен Дух Святой. Comme Église, nous avons besoin de Если l'Esprit мы Saint. хотим идти дальше, нам нужен Дух Si nous Святой. voulons avancer, nous avons besoin de l'Esprit Saint. Без Духа Святого Sans l'Esprit Saint, мы, у нас не хватит дыхания, чтобы дойти. nous n'aurons pas assez d'air pour respirer. Но Дух Святой нужен. Nous avons besoin de l'Esprit Saint. Он нужен нам в церкви. Et nous en avons besoin à l'Église. Он нужен нам каждый день. Nous en avons besoin chaque jour. Иисус потому сказал, вы примите силу, Voilà pourquoi Jésus a dit que vous allez recevoir la puissance. когда сойдет на вас Дух Quand Святой. l'Esprit Saint va descendre en vous.
Он не сказал, вы примите силу, Il n'a pas dit que vous allez recevoir la puissance просто то, что вы рядом со мной. parce que vous êtes à côté de moi, Хотя это Иисус Христос. bien que c'est Jésus-Christ. У каждого в Святой Троице, Et dans chaque Trinité, у каждого из Святой Троицы chacun des membres de la Trinité есть свои функциональные, так скажем, a обязанности. ses fonctions. Дух Святой, L'Esprit Saint, он личность, Et у c'est- которого есть мудрость, дары и силы. c'est une personnalité qui a la sagesse, qui a les dons et qui a la puissance. Поэтому нам нужен Дух Святой. Voilà pourquoi nous avons besoin de l'Esprit Saint. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettez-vous debout. Аллилуйя, Господь Бог, Аллилуйя, мы Сеньор. говорим спасибо Тебе Nous te disons merci за Твое присутствие среди нас, за pour ta Твое présence Слово parmi nous, сегодня, pour ta parole aujourd'hui, за то, что Ты говорил в наших сердцах. Господи du Боже, fait que мы tu as parlé dans благодарим nos Тебя. cœurs et nous voulons te И, remercier. Боже, мы молимся, Господь, Et каждый Seigneur, nous из te нас. remercions chacun d'entre Мы nous. просим, Боже, прости нас Nous demandons de nous pardonner за то, что на самом деле наши молитвы, du fait que nos prières они перестали быть эффективными. ils ne sont plus effectives. Боже, мы перестали, Боже, быть постоянными в наших молитвах. Seigneur, nous avons arrêté d'être constants dans nos prières. Я молюсь, я прошу, Боже, Je prie et je te demande, mon Dieu, прости нас, pardonne-nous, прости нас. pardonne-nous. Дай каждому из нас Donne à chacun d'entre nous принять это решение, de prendre cette décision, стоять твердо, de rester de façon constante, вернуться к тому, чтобы иметь молитву в своей de жизни. revenir à l'endroit où il faut avoir la prière dans sa vie. Помоги нам, Господи Боже, как церковь, Aide-nous, Seigneur, comme Église, чтобы мы могли иметь эти совместные молитвы. et que nous puissions avoir ces prières d'ensemble, Чтобы, Боже, мы могли иметь эти совместные que молитвы. nous puissions avoir ces prières ensemble. Когда мы вместе собираемся Quand nous nous rencontrons ensemble, в единодушии, et nous sommes de commun accord, в единстве, quand nous sommes en unité, тогда Дух Твой Святой, dans ton Esprit Saint, Он сойдет на il нас. va descendre en nous. Он наполнит нас. Il va nous Он remplir. наполнит наши Il сердца. va remplir nos cœurs. Он наполнит нашу Il жизнь. va remplir nos Он vies. наполнит церковь. Il va remplir l'Église. О, Господи О, Боже, Сеньор благодарим Jésus, nous te за remercions присутствие pour Духа ta Святого présence de и за l'Esprit Saint силу Святого et de Духа la puissance de в l'Esprit нашей Saint жизни, dans notre vie, в нашей церкви, dans notre Église, в нашем служении, dans notre в ministère, наших семьях, dans nos familles, во всем, что мы dans делали, tout ce que nous allons на faire, нашей работе, dans notre travail. где бы мы ни находились. Où est-ce que nous nous trouvons? Дух Святой, Esprit Saint, Он будет с il нами. sera avec nous. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Дай Богу большую славу. Applaudissez pour le Аллилуйя. Seigneur. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.